Бы, да. Значит, из того, что есть, я приходил к помощнику депутата. Полгода я уже обталкивал российскую письма. Значит, у меня есть переписка. Значит, была постанова Киев Рады. Про выделение кошки и так далее. Правильно. В Дарницком районе на да. каждую, был список, Киеврады. Правильно. В Дарницком районе по 50 тысяч выделялось на детскую площадку, на каждую. Значит, из этих 35 детских площадок по 50 тысяч, которые выделялось, поставлено всего 5. Опять же, на калькуляторе считаем, миллион двести пятьдесят тысяч, куда уплыл. Деньги спускались на кошицу, кошица спускала на господар, и через господар они растворялись. Так и есть. Все. Дальше. Что вы спрашиваете меня сейчас? Дальше. Я ну, вам да, сейчас... Ген, ген. А я вам сейчас отвечаю, да. что на сегодняшний день, если вы не знаете, в Киев Совете 120 депутатов, 70... 75 являются Попова и Черновецкого. А Они, приним... тут... Подождите. Они принимают все решения. Депутатов удара 10 на весь город Киев. Мы в 10 отвечаем за всю оппозицию в городе Киев. Вопрос... Мы можем писать послушайте меня. Нет, послушайте меня. Мы пишем по инстанциям, мы пишем в прокуратуру милицию но вся власть на сегодняшний день находится сначала учебного ведского теперь передано по поводу. как реагировать как это сделать скажите мне. как Вот объясните Значит, мне. первое первое заявление по детской площадке а если вы кричите сейчас на народ, так почему, когда я вы не придете кричу на народ. власти, Смотрите, вообще его не, на не Он Смотрите, говорит громко, что Значит, не я не кричу на народ. Это эмоционально, не, это не громко. Нет, это не это громкость. Девушка, это с эмоциями я очень разговор. Здание. Это эмоционально, вы не потому, что да. я очень хорошо видел вашу реакцию, когда я говорил про Супруненко и Черновец. Да. Вас двоих. Да. очень ну, хорошо честный пресет. Александр Супруненко мой хороший друг. Да, приходите все, говорите, что у Александр вы хорошо. Да, мы с вами разобрались И давайте. я вам хочу сказать, Давай. что семья Супруненко Черновецкого. Давайте самые, Самые конкретно. большие воры в городе Киев. Сказать можно Эти 100. подонки разворовали весь хорошо. город Киев. Хорошо. Я хочу вам сказать, Давай. что люди должны знать, что каждый подвал, если все это, первое, правда, мящины, это правда, надо знать. Если Земли, это, это все разворовала семья Черновецкого. Не а не не об этом есть уголовные дела. Раз. Его брат Вячеслав Супруненко сейчас находится на всех сайтах Интерпола международного розыска. Вы можете себе представить? Родной брат, родной брат действующего депутата партии регионов является в розыске Интерпола международного. Его зять, его, его тесть Черновецкий на сегодняшний день в вся семья в бегах, понимаете? И он хочет очередной раз здесь в теплое кресло и опять сидеть там пять лет. И воровать не будет. Передайте вашему другу, не будет. Да, и 50 рублей людей, не будет. Хорошо. Они все возьмут. И я хочу вам сказать, я буду призывать в каждом дворе. Я хочу призывать всех людей, в каждом дворе города Киева у этих подонков брать все, что они дают. Пусть отдадут до выбора все, что могут. А голосовать надо за других. Потому что они были, они ни хрена не сделали, потому что разорвали город. Ничего больше. Ноль, целых, ноль десятых. Разрешите мне сказать. Вы разрешите мне сказать. Вы не будете это ребенка. Абсолютно. вот Давайте ну, ну, так почешем. Вы, Вы говорите, что, что, что делают принцип уже. Я пришел в первый раз.

Первый случай, вот, допустим, что я понимаю, вы говорите, вы говорите об этих вот двух уголовных делах. Хороший, плохой, я не знаю. Вы говорите, что он родственник. Он просто мой друг, я пришел сказать вам громко об этом. Во-первых, он не родственник, во-вторых, у него нет два уголовных дела. не, ну вы не улыбайтесь. Я, молчу. я да. молчу. Теперь, Алексей, почему вы никому не рассказываете, как вы на игровых автоматах зарабатывали свои деньги? Это как будто вот люди теряли деньги. Почему вы об этом вы не молчите? Нет, Алексей. Не ну вот я читал вашу программу. Дайте, дайте все да, я, у меня буквально два вопроса. Смотри, вы, вы, вот я читал просто про вас, что у вас компьютерные были какие-то автоматы и все остальное, правильно? Ну То есть как бы вы такой святой. Я не удивляюсь, почему вы говорите о всех плохо, а о себе не говорите. Ну конкретно, я, я, сейчас я, я, скажу. я здесь вырос, дарница. Я вас узнал только сейчас, Алексей. Я с отношусь к вашему лидеру, честно говорю. Но вы, мне непонятно, у вас какая-то такая стратегия, знаете, поливать грязью. Очень и правильно на этом я вы стал. говорите, очень правильно. Все верно, все верно. Я все, сказал, все если, можно, нормально. если всем хорошо слышно, я буду громко все, говорить, пожалуйста, не Только правду, Алексей, правду. Правду, правду. Более того, если у вас есть телефон, видеозапись, чтобы вам было понятно.